Уважаемые невесты и жених, уважаемые гости, приглашаем вас в торжественный зал. Приглашаем вас поставить, помните, свидетели.
исполнении Натальи Сорокиной, которая называется «Саша». Веселый друг моих забав, вообще чудесный слав. Саша, ты помнишь наши встречи в Приморском парке на берегу? Саша, ты помнишь теплый вечер, весенний вечер, наш в цвету? Алла Верды, сегодняшний подарок моему жениху достаточно интимен. Уже мужу. Да. Мужу. Спасибо за напоминание. Мне придется долго привыкать к этой роли. Ну, я могу без микрофона говорить. У нас, правда, это считается новый тон. Если концерт идет под микрофон, то, в общем, все должны уважать друг друга и говорить под микрофон. У меня... Я не хочу уходить из этого гостеприимного места сегодня вечером. Поэтому вы все поедете по домам после 23 часов, а мы с Сашей останемся здесь. Потому что я дарю сегодня своему супругу элитный номер отеля в гостинице «Брюлов». И пусть все завидуют нашей первой брачной ночи, а ключи от номера пусть будут у супруга. И пусть весь мир подождет. Следую советам моей мамы Сухомлинского и других лучших педагогов России. Ловите! Бью чертям всем на зло, за то, чтоб нам всегда везло. Чашу пью за дружбу нашу, за ноги во взора, за сердечный ворот. Эту чашу пью за встречу нашу, за веселье до утра. И музыка, которой нет конца, они тебя вовеки не обманут. А если спросят друг, где любимая и друг, промолчи
в окна с улыбкой, пусть не помнит где сердце, посидевшим от разлук. Сегодня только одним. Наташа и Саша. Браво вам, Саша, Наташа. Спасибо. Браво. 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 Да, я хочу присоединиться к поздравлениям. Наташа, Саша, вы просто потрясающие, и такая атмосфера вокруг вас потрясающая, и столько творческих людей. Я хочу присоединиться ко всем поздравлениям. Пусть ваш жизненный путь совместный будет очень долгим, длинным, насыщенным и радостным. Поздравляю! Родился я с любовью к искусству. Ребенком, будучи, когда высоко звучал орган в старинной церкви нашей, я слушал и заслушивался. Слезы невольные и сладкие текли. Отверг я рано праздные забавы. Науки чуждые музыки были постылы мне. Упрямо и надменно от них отрекся я и предался одной музыке. Труден первый шаг и скучен первый путь. Я презентую себя, свои работы. Вот гобелен, который я соткала игра в домино для интерьера общественного. Авторский портрет, он небольшого размера. Все это тканные работы. Последнюю работу я соткала Олимпийские игры. Потом диптих «Состояние в природе» был. Это моя дипломная работа в Герцена. Это вот панно «Бизон», «Горячий батик». Называется «Контраст», понимаете? Браво, браво, браво! Анастасия Воронина. Мы двоюродные сестры Наташи. Знаем ее с детства и очень любим. И я очень рада. Я очень рада за твое счастье. И я поздравляю тебя от всей души. Я желаю вам большого-большого счастья. Здоровья, конечно, это актуально сейчас. Вот. И я просто вот смотрю на вас и любуюсь. Правда, я очень рада. Поздравляю от души. Присоединяюсь.
Браво! Вот это образец гениальности. Так что я желаю Саше и Наташе долгих лет счастья, счастливой жизни и много-много радости. Вот, спасибо, дорогие. Браво, до завтра! Чтобы глаза всегда у вас горели, вдохновение вам, творческих успехов, всего самого-самого доброго, любви, самого. Спасибо большое. Ну поцелуй, так поцелуй же ты меня, подушечка. Замечательно. О себе хочу сказать, что я представляю художественную галерею «Артмост». И мы активно продвигаем работы Александра и его сына Родиона. Как нарисовать птицу? Птицу счастья, птицу творчества. Сперва нарисуйте клетку. Снастишь открытые дверцы. Затем нарисуйте что-нибудь красивое и простое. Что-нибудь очень приятное и нужное очень для птицы. Затем в саду или роще к дереву полотно прислоните. За деревом этим спрячьтесь, не двигайтесь и молчите. Иногда она прилетает быстро и на жердочку в клетке садится. Падайте духом, ждите. Ждите, если надо, годы. Потому что срок ожидания, короткий он или длинный, не имеет никакого значения для успеха вашей картины. Да я думаю, что... День прокуратуры! Да, сегодня, кстати, 300 лет прокуратуры. Российской прокуратуры. Видишь, как... Приговор сейчас. Вот, поэтому я хочу сказать, вот именно в день, как прокурор, ну, в данном случае не обвинение, а оправдательный приговор, я произношу и говорю, пожелаю счастья, любви, и я от чистого сердца очень рада, что ты в надежных руках. Это видно. Евгений Павлович Раевский, виват! Женя, это человек, который нас познакомил. Поэтому я прошу особенного уважения. На стихи этого поэта я исполнила 8 романсов. Это больше, чем многие, но меньше, чем мне хотелось бы. Один из композиторов сидит напротив нас. Татьяна Викторовна Михаличенко. Женя. Так, можно я поздравлю? Ну давай. Дорогие друзья, для этого... вообще я впервые на свадьбе таких великих людей, как Наталья Сорокина и Александр Полозов. Люди действительно необыкновенные, знатные, я повторяю, действительно великие люди. И я думаю, что у каждого у вас была и моя судьба в вашей жизни, и каждому из вас я чем-то помог и жил, в общем-то, практически вашей тоже жизнью, и твоей, Наташа, жизнью. Если бы не было и тебя, твоя... не было бы этой свадьбы. Все правильно. Я ее кормил грудью. Я кормил наши портреты. Да. Четыре портрета было написано, их обещали уничтожить, но не посмели. Не посмели. Я желаю вам, дорогие мои, чтобы ваша совместная семейная жизнь была такой же яркой, с такими же удивительными, неповторимыми красками, какими обладают полярные сияния, такими же
такой же долголетней, как возраст антарктических ледников, и такой же теплой, как бывает весеннее полярное солнце, которое согревает нас даже в 20-градусные морозы. Счастья вам и большой любви. Спасибо большое. Спасибо. Олег Владимирович Лукин. Друзья, песня для любимой певицы, трижды обладательницы звания «Мисс Романс» Натальи Сорокиной, действительного члена Академии русской словесности и изящных искусств имени Гаврила Романовича Державина и члена Российского межрегионального союза писателей. Прошу, маэстро! Тебя прекрасней, но ловлю я твой взор напрасно, как виденье неуловимо. Каждый день ты проходишь мимо, как виденье неуловимо. Каждый день ты проходишь мимо, а я повторяю вновь и вновь. Я умираю любовь. Я умираю любовь. Не умирай, любовь. Дорогая Наташенька и Саша, я очень счастлив, что вижу вас, что вы заключили такое удивительное соглашение. Я вам желаю здоровья, хорошего настроения, радости, улыбок, чтобы вам всегда светило солнце, чтобы выходило солнышко в ваше окно, и было вам всегда приятно, счастливо и радостно. Поэтому не забывайте своих детей. Они с вами, они ваши друзья, будут вам помогать. Это очень важно. Наталья Олеговна, Александр Федорович, я поддерживаю ваш союз, который не то что на небесах, но где-то там выше. Это выше, потому что, ну, это... Спасибо, что... Спасибо, что доверили быть свидетелем, хотя это так немножко... Так. Поздравляю! Спасибо. Дмитрий Лагутин. Здесь было сказано всего столько, что мне уже трудно что-либо новое добавить. Я могу только говорить глаголами. Любить, беречь, уважать, понимать, уступать, творить вместе, создавать. В общем, мы такие именно только там. Желаю вам большого счастья. Да, с тобой. Стихи Ванды Медведевой. Меняется по жизни атмосфера, но знаю я.
Диана Михайловна. Браво, огромное, огромный подарок. Вы там войну ведете? Где должны, склонив колено, умолять о мире. И властвовать хотите вы надменно там, где должны прислуживать смиренно, не для того, так нежными и слабы, не приспособлены к невзгодам жизни, чтобы нашим телом мысли и деяния сливались в гармоничном сочетании. Мы нежно, нежно. Мы нежно, нежно. Мы вечная нежность друг друга. Послали лодке два весла для поворота к прежнему, а лодка в море уплыла бескрайнее, безбрежное. И Горько, раз нашел Горько, Горько! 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 От щемящей нежности внутри замирает сердце и душа. Только ничего не говори. Подойди, тихонько, не спеши. Проведи рукой по щеке, по губам, по шее, по плечу. Нежный ток сейчас в твоей руке кожей я почувствовать хочу. Как листок, дрожащий на ветру, я сегодня. Хочется тепла. К черту в независимость игру. Выжигаю из души до дна мусор недомолвок и обид. Ни к чему и больше этот груз. Пусть мне лучше музыка звучит, пение скрипов или добрых муз. Ей сегодня хочется парить, ароматом радости дыша. Только ничего не говори. Обними тихонько, не спеша. Очень красивая пара, которая действительно звездная пара. И чтобы вы умели создавать, сохранять и приумножать и ваши чувства, ваше благосостояние всегда было наполненным. Будь со мной бережно, будь со мной прежним, будь со мной ласковым, будь со мной нежным. Говори счастливо, глупые слова, чтобы карусель голова, чтобы было жарко, даже и морозы, на лицах света появляли слезы. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Пусть удача влечет вас вперед, а боль души нет и надежды. Пусть гроза чудо там и потом и не сломают душевного стержня. Ты грустишь, потому что метель за окном забывает волчицы. Пусть и сыны завидает дрель, в эту ночь тебе сказка приснится. Ла-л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 а
людей, каждый новый все сильней. Колыбель на костры прежних дней. Что же путь в человеке, он движет. Ты пришел, любимый, ай-ла-ла, ай-ла-ла.